Доброго дня. Здравствуйте, меня зовут Олег Мищенко, я приехал из Кривого Рога. И сегодня я спою песню Кузьмы Скрябина «Маршрутка». Да ну! Это правда. А ты знаешь, я так само ее спеваю? Да. Я не ошибся с выбором. Да, звичайно Ясно, правильно. что так. Олежа, скажи мне, пожалуйста, семья твоя знает, что ты поехал в Киев на конкурс? Так он и мной. Уси? Ну, баба дома. А она знает, что будешь певать маршрутку песню? Да. Ей подобится? Да, ну, да она там, что она там понимает? А как ты вообще учишься? Хорошо? Я не, не люблю математику. И я не люблю. Так мы же с вами одной крови, наверное. А вообще закрывают глаза учителя на то, что там что у тебя не получается, потому что ты только классно поешь. Если честно, они мне не нравятся, и я, наверное, им не нравлюсь. Я просто э, очень балованный. Я срываю уроки. У меня я ощущение, я... что вы сейчас впервые об этом откровенно. узнаете. Нет. Нет. Я говорю сейчас всем откровенно, я никогда не лжу, потому что. Лгать – это неправильно. Как нам четвертый класс закончить, я не знаю. Наций, вылети сцена. Олег с песней «Маршрутка». Sim, mas ой кто ститики попробуй сказать ты не дуже энергийный дуже э... Талановитый хлопец, но тебе не достаточно банальную из чего? Вокалу. Ну, я с вами согласен, да. Я, конечно, не очень хороший вокалист, потому что, ну, знаете, я начал еще петь это где-то в 2013 году. И это не бойтесь, что у меня просто голос вот это дрожит. Просто я походил по сцене. Вы не боитесь, вы меня не обидите, я с вами буду согласен. <звы> не боюсь. Васильевич, да. не боись. Я, я не боюсь. Я сказал все. Отличный артист, супер выступление, яркий, живой. За Андрюшу спасибо за то, что вот такие молодые подхватывают. Это круто. Математику надо подтянуть. Обязательно, обязательно ради всех вас. Я пацюну. Чувак, ти реально крутий, так би сказав Кузьма. Я голосую так. Я кажу ні рано на Знаю. сцену. Ну, я знав, що ви скажете ні. Я ж з вами згоден. Ви ж е, би, ви продюсер. Продюсер, вы более знаете все. Что... Значит, я с вами сгоден. Нет, ну я не знаю, что вот так вот взять двоечнику и влепить хорошую отметку. Вот этому вот разгильдяю. И еще, не забывайте про кузьму.